Друзья, всем привет, меня зовут Михаил Юдин, я рад вас снова видеть у себя на сайте mikeudin.net. В этом выпуске, ребят, я хочу вам показать мой новый экспрессо пресет, с помощью которого вы можете создавать вот такой интересный эффект печатающей печатной машинки. То есть вот у нас есть текст, можем добавить какой-нибудь еще, чтобы строка была подлиннее. И передвигая слайдер, вы можете таким вот образом создавать эффект печатания, как будто текст появляется. И у нас также есть курсор, то есть у нас есть Typing Progress от 0, то есть мы ничего не видим, и до 100% мы полностью видим всю строку. Вот такой простой, нехитрый пресет. Вы его можете бесплатно скачать у меня на сайте, а о том, как он создается, непосредственно это экспрессо выражение, вот это экспрессо выражение вы можете найти у меня на сайте в курсе экспресса практика. Здесь на 2, то есть число, которое задается нодом time, заходит сюда. С помощью этого параметра оно ослабляется, delay, делается быстрее, либо там, допустим, короче. И модуляция происходит таким образом, что постоянно происходит 0, 0, 1, 0, 1. И мы всегда видим попеременно два вот этих порта. То есть пустая строка и порт, собственно, символа. Если мы добавим, например, еще один порт, и модуляцию, например, сделаем до 3, например, поднимем выше, и у нас получается здесь первый, второй и третий. То есть первый, второй, допустим, сделаем здесь вот этот символ, а type текст сделаем, например, то есть если у нас здесь скопируем, этот символ мы вставим, здесь смайлик сделаем грустный, например, и смотрите, как это теперь будет работать. Смайлик у нас анимируется с грустного там на веселый, например. То есть можно даже сделать анимацию курсора посредством использования такого выражения. Который у меня вы можете приобрести в разделе «Тренинг». И здесь подробно я рассказываю о том, каким образом на практике используется модуль Cinema 4D Express. И в течение 5 часов 40 минут мы с вами будем общаться по поводу экспресса и узнавать различные аспекты его применения. Здесь по этой ссылке превью вы можете открыть плейлист на YouTube, где собраны короткие эпизоды каждого занятия и ознакомиться, о чем идет речь в каждом занятии вкратце. Ну а мы, друзья, давайте разберем, каким образом вы можете работать с этим пресетом. То есть первое, смотрите, здесь у нас есть текст, мы его просто вводим. Текст может быть, например, в несколько строк идти. Например, вот таким вот образом. И у нас, соответственно, печатание уже происходит в несколько строк. Как видите, у нас здесь есть курсор. То есть, если я нажимаю play, он у нас начинает как бы моргать. Здесь мы можем отключить моргание курсора. И before, after вы можете здесь, соответственно, задать, что за курсор у вас будет. То есть можно сделать вертикальная черта, и она будет как такой курсор компьютерный. Можете добавить пробел перед ним, чтобы он немножечко отставал. И он как бы будет печатать, немножко освобождая пространство после себя. Ну и также есть возможность, например, добавить символ спереди. Например, допустим, такая скобка и закрывающая, например, такая скобка. Да? И тогда уже у вас будет текст как будто раздвигается, как бы рамка определенная, скобка, да, и между ними появляется текст. Лучше всего, конечно, такой эффект использовать для текста однострочного, да, то есть там, в несколько, то есть, чтобы так рамка проходила. Ну и здесь блинкинг, соответственно, отключается, да, и здесь, соответственно, текст будет работать уже более. Если вы блинкинг включите, да, то есть оба символа будут моргать и будет смотреться так достаточно странно. Здесь вам лучше отключить. Вот такой, друзья, интересный пресет. Я вот сделал вот такой пример. Например, вы можете сделать что-то вроде вот такого. Интересный эффект печатной машинки вы можете теперь сделать в Cinema 4D. Друзья, большое спасибо за внимание. Скачайте
пресет Typewriter у меня по ссылке в описании к этому видео на странице блога моего сайта myqdent.net. Ну а я вас жду, как всегда, у себя на сайте. Заходите почаще, всегда вы можете найти здесь самые интересные плагины, которые я сделал. Например, как последний, это Varitext. Плагин, с помощью которого вы можете работать с вариативными шрифтами. Вариативные шрифты — это специальные шрифты, которые внутри себя содержат все начертания, которые предусмотрел дизайнер шрифтов, и вы можете динамически, работая с ними, играться с разными начертаниями, в том числе с использованием полей. Очень интересный плагин, который позволяет вам создавать интересные типографические эффекты, не хуже, чем в программе Adobe After Effects. Так что, ребят, переходите по ссылочке в описании и скачивайте этот пресет и ознакомьтесь с плагинами, которые я для вас приготовил у себя на сайте. Большое спасибо за внимание. Всем до свидания.